А позволь пожелать тебе счастья, пусть по поводу, но от души, чаще таять в любимых объятиях и безумно счастливой грешить, ощущая себя самой лучшей и желанной, и самой родной, а еще быть как в сказке везучей, доброй, нежной, самою собой. Пожелаю тебе я покоя, чтоб не маялась молча душа. В этой жизни не будет такого, чтоб все время была хороша. И не все в непрямые дороги, где-то в гору, а где под уклон. Не губи свое сердце тревогой, все пройдет, как сказал Соломон. Будь здорова, всегда позитивна, пусть улыбка сияет всегда. Ты любима и очень красива, а года твои так, ерунда.